Этот слайд может сделать каждый практически с первого раза. Погнали! Для начала делаем закрытый тоесадовый поворот. Теперь делаем закрытый тоесадовый поворот на корточках. Теперь мы ставим нежные ручки на асфальтик. Теперь выталкиваем доску за счет разгибания коленных суставов. А теперь что не надо делать при этом слайде? Допускать лина. Это наклон доски ногами. Всем лонгбординг катать в защите.